Моє питання, напевне, відкривали офіси, які були найбільші несподіванки, коли ви їх відкривали. Тобто, ви думали, що це буде просто, там, чи можливо складно, але якось думали, що це буде отак, а виявлялося абсолютно інакше. можу питання. З одного боку, великих несподіванок не було. З іншого боку, що ми для себе зауважили? Ми для себе зауважили, що єдина проблема, яка виникає, це люди. Тобто для того, щоб відкрити офіс, треба знайти правильних людей, які його будуть розвивати. У нас кожне відкриття це... какие-то удивительные события, я могу про это долго рассказывать. Самые яркие, безусловно, это открытие там, где ты, ты вообще, там, вообще там, практически и, и, и не знаешь э, ни менталитета, ни людей. Когда ты общаешься с людьми, понимаешь, что ты на него человек, он еще и сам представление имеет, куда он пришел, чем будет заниматься. А еще хуже, когда директор, который поехал открывать офис, э, Говорит, да я все исследования провел вот выкладки а ты смотришь и понимаешь что он, наверное другую страну исследовал я на ней и а как бы когда перепроверяешь понимаешь что твои ожидания немножечко расходятся с тем как это тебе подано изначально но нет наверное никаких проблем которые нельзя было решить быстро и в принципе как показывает практика при достаточной мотивации можно решить любую проблему а то, что Неожиданності, це да не буває такого, що ти виходив на новий ринок і тобі все було понятно, все ожидаємо і зовсім ти справлявся так. Добре, тоді наступне питання. Коли відкриваєш офіс, але коли доводиться її закривати. Да? І ну, є напевно якийсь період часу, протягом якого ти розумієш, чи буде цей офіс працювати, чи він не буде працювати. Це року, коли це півроку, рік, вирішується доля, цього офісу. Який це період, якщо він у вас був? Ну, і, на мене, більш важливіше питання. От в цей період, коли вирішується доля офісу, от що є критично важливим? У нас не було убиточних офісів, у нас була одна Казань, де були просто проблеми з учителями. Наша бізнес-модель просто така, що там трудно бути убиточним. Ну, треба постаратися. А от, як у колеги... У нас було, було по-різному. Було, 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 що ми закрили офіс. Знову ж таки, ми закрили його, тому що він не виконував тих цілей, які, ним поставили. Були поставлені цілі, були поставлені плани. І навіть ті корекції, які ми робили, вони не допомагали цьому офісу стати тим, що від нього. І було рішення, що Не мучити себе, не мучити Як Ви вважаєте, ви десь по дорозі десь можна було все-таки щось поміняти і щось якось дати більше ресурсу? Чи це, чи це просто було? самого початку було Ну, як це кажуть, потім завжди все легше аналізувати. А коли треба приймати рішення, не завжди приймаєш їх ідеально або оптимально. Ми прийняли рішення, тільки не прийняли. Питання може я залу. Якщо автор компанія відкриває офіс за кордоном у сейлс офіс, то все ж таки ваша рекомендація це має бути офіс закордонної української компанії позиціонування? Чи все ж таки це позиціонувати просто іноземна компанія з офісом, век-офісом в Україні? Це дуже залежить від того, що ви хочете цим досягнути. Тому що Є, скажімо, якщо позиватися тільки на культурних відмінностях, є країни, яким легше світу свого по своєму. Якщо говорити про Німеччину, то в них, в них це дуже посвятковується. Німеччина я би рекомендував позиціювати себе як німецька компанія. Якщо говорити про Штати, вони більш відкриті. Там можна вже робити варіаційності. Я підозрюю, що крім цього всього, у вас є ще якісь міста, які повинні цей. Где вы плануете? Польша? Польша? Да, да. Ну, тут важно сказать. В принципе, поляки с одного боку у нас достаточно сих пор с другого боку было очень много общей истории, которая не всегда была гарной. Я буду добавить еще интересный факт, что сейчас в России открывать филиал украинцам ну, не просто тяжело, да, иногда даже взрывоопасно. И когда наши менеджеры ходят по школам, их выгоняют оттуда с криками «Вы банд... бандеровцы!» и пришли агитировать за счет наших детей. На полном серьезе. Поэтому мы выработали подход, мы говорим в России, что мы белорусы. И специально сделали разные сайты, чтобы россиянам, когда они заходят, казалось, что значит, компания белорусская. То же самое касается и заказчиков и компании в Бразилии они Украину практически не знают, очень плохо, но вот мы рассматривали возможность сформировать бренд, не происходящий из Украины, а зарегистрировать его в Америке и позиционировать как американский бренд именно для бразильского рынка. На самом деле региональные особенности они очень сильно чувствуются, особенно в приграничных зонах, да, когда поляки рассматривают украинцев, как мы, например, когда-то рассматривали Молдавану. Вот есть такое ощущение, особенно вот о Болдаваре говорят: мы, смотрите, все, все хорошо, но мы бы были лучше, если бы это была румынская компания, чем если бы была украинская компания. И вот в каждом аспекте это возникает. Нас с собой. Какой алгоритм если для софт, а у вас, то есть выезжает, там директор или там специально обученный человек, и, ну, что происходит вообще? Какие же... На самом деле, самое лучшее работает, если что все таки люди из компании занимаются развитием этого было, и то, куда я На месте, без усередине, да? Так. так. быть что Чи досить довгий час там жити, чи якимось важковим? Кожний робота. Мінімум півроку. Півроку це мінімум. Це просто менше навіть не розраховувати. Це може бути рік. Тобто із стоп-менеджмента єде до талиф, і все. Не з стоп-менеджменту. Я маю на увазі з материнської компанії достатньо адекватна людина, яка може цей Менеджмент. Це не бути топ-менедж. Ну, ну, на стороне топ-менеджеров компании там топ три-пять. Если вы хотите на 20 офисов, то не знаете. И ну, приезжаете вы, предположим, и чем вы занимаетесь? То есть сразу хаяете людей или там э, помещение с а потом как бы сидите за столом, как бы директор, и как бы, о, вот, что ты умеешь? Или как это происходит? Ну, так, да, ви дуже гарний приклад, насправді, насправді кожного менеджера є стиль. Є менеджери, які працюють так, тайні важко, є менеджери, які працюють швидше як е, колега або куратор, або коуч, який допомагає. Тож, цей менеджер, який є з материнської компанії, я розуміє, що він не буде весь час там. Там йому реально сподобається, йому там дорожче. Ты просто берешь и раскрываешь потенциал такую самую книжку номеров, для того, чтобы дальше не И снизу, и сверху. То есть, если, например, вы приехали сервис открывать, то вы набираете сразу, ну, вот у вас есть полгода, например, вы, в принципе, можете как угодно процесс создать. Можете нанять директора, или там партнера какого-то местного, либо можете сначала на сетапе процесс, какой бы, нанять там, я не знаю, ашера, там, каких-то э, девушек, которые будут звонить всем, и потом, как бы, уже кого-то поставить, кто там либо отличился в этом офисе, там, вырос, грубо говоря, для директора, за еще как-то. То есть, что у вас в первую очередь? Процесс ориент э, и снизу набирать, то есть, сетапить процесс, либо Вы находите какого-то человека, которому вы можете доверять, и потом он уже в основном занимается остальным. Знову ж, таки, якщо до будуть офису, я позвоню. Я бы разнял этот судовый бизнес. Бизнес, Бізнес, ви будуєте бізнес за рахунок того, що ви складаєте план, ви складаєте менеджмент план, в тому числі ви складаєте план ключових людей. И вот вы развиваете этих человек людей с тем, чтобы дальше бизнес на их базе не а, а как найти за бугром людей? Тут проблема как бы у себя в городе найти нормальных адекватных людей, а в чужой стране, там, где вы не знаете менталитет, и каждый выглядит как бы как инопланетянин, то это, наверное, более сложно. В не совсем так. Да. Вот, Александрович, такая, почему такая география по миру, последовательность? Вот именно Бразилия, Румыния, там как наиболее хорошие предпосылки для подготовки кадров или просто партнеры нашлись. Почему именно отказывается? Вот, единственное, куда я пошел сам, это была Эстония. Все остальное это ко мне, выходит, на меня выходят уже люди. То есть я открыт для партнерства, я открыт для что каждый может ко мне прийти и говорить, я хочу открыться там. Я говорю, вот вам условия, пожалуйста, давайте разговаривать. И вот э, откуда ко мне пришли. Это, а вот Рио де это пришли ко мне мои сотрудники. Как мы хотим и Донецк, да Луганск, мы понимаем, что у нас перспектив особо не будет здесь в ближайшее время. Мы хотим развивать бизнес э, в других странах. И желательно как можно дальше от Донецка. Ну вот выбрали для себя именно. Вы бы смотрю, да? Э, да, похоже, да потенциал страны как-то оценивать? Безусловно, проходит. Кстати, Гондурас хороший очень. Я думаю, что мы можем там корт тоже откроемся. Вы там были, там очень здорово. А вот что касается Бразилии, ну и я там два раза был до того, как и мои партнеры, сотрудники, которые туда поехали, они тоже там были, им понравилось. Плюс мы провели исследование, такое, ну, удаленное. Более, потом Наняли человека, там, который э, изнутри ответил на те вопросы, которые нас интересовали и посмотрели, экономика сходится, потребности сходятся, вообще-то все готово, ну и поехали. На самом деле, конечно, это авантюра в какой-то степени. Поехать за 3-9 земель э, на, без подготовки, без понимания местного менталитета, Ну, с другой стороны, как, наверное, по-другому жить. Великий запит на внутрішню пособку IT послуг чи це країни, де багато інженерних кадрів і вони хочуть підвищувати свою кваліфікацію, чи це країни, де потенційно outsourcing destination, і тобто як ви можете це пояснити? Насамдія все очень просто. Страни, де з IT, IT ніхто не може конкурувати в плані условий роботи? Как в Украине, ты можешь быть где угодно, но по зарплате IT конкуренции. конкуренции. Точно так же многие страны имеют вот этот вот разрыв, чем он сильнее, тем больше нас там ждут. То есть это страны, где вы открылись, это страны, где очень выгодно работать в it Совершенно верно. Ну не только в индустрии, вообще в IT, где зарплаты средние по стране существенно уступают зарплаты средней индустрии, IT-индустрии там можно открывать офисы в компании. Да, да, совершенно верно. И это в большей части сейчас касается э, Юго-Восточной Азии. Там большое количество э, низкооплачиваемой, очень э, заряженной на работу рабочей силы. Вот Камбоджа, Вьетнам, вот Камбоджа меня очень воодушевляет. Я вот жду, не дождусь 10 апреля, когда мы туда полетим. Там уже все готово, мы будем уже открываться, и наши партнеры там уже все подготовили, а там э, средний возраст страны 24 года, э, средняя зарплата 60-70 долларов. IT развивается бешеными темпами, идет инвестиции со стороны Китая. Э, они вошли в этот э, э, Южноазиатский союз, э, у них сейчас большие финансовые потоки заходят в страну, а э, образования не только. вообще, в принципе. Поэтому для меня этот проект сейчас очень-очень интересный. И там и начинается. Я думаю, что там это будет приходные точки, на которые мы будем настраивать уже вот именно эти кластеры. А через это дало бы возможность ну, получить э, допомоги компаниям, которые хотят открывать девелопмент офисы, например, в Андурасе, как-то с или Ну, чисто теоретически это возможно, но для того, чтобы нам открыться и выйти на первый выпускников, нам понадобится минимум два с года. То есть, когда мы выйдем туда и там уже обоснуемся, безусловно, мы можем помогать. И я, в общем-то, знаю, многие мои дружественные компании ждут команды, когда можно будет уже рассматривать возможность выхода в те регионы. Ну а в принципе, по тем странам, которые мы уже открылись, в которых мы работаем, я уже как активно на консультации. Возможность открытия там представительства или зайти туда уже с своим проектом. А, ну, как бы Камбоджа, Вьетнам хорошо, но, ну, например, в Филиппинах, вот э, с этих э, точек зрения, которые вы обучили, они, наверное, еще хуже или там лучше Да, совершенно верно. Просто еще раз напоминаю, что в большей степени на меня выходят партнеры и говорят, мы хотим туда. И мы рассматриваем уже вместе возможность выхода на именно тот Будет партнер по Филиппинам, добро пожаловать. Делали, есть. Но дело в том, что, опять же, у меня есть представление стран, которые меня воодушевляют, где я хотел бы открыться. И, физически мои возможности ограничены одним телом и 24 часами. Поэтому я рассматриваю бизнес-процесс по развитию исключительно через партнеров как вас находят партнеры? То есть я сижу в Камбодже, я такой типа, бизнесмен и куда-то на Украину начну письмо, привет, давай работать. Вы знаете, очень по-разному, совсем-совсем по-разному. И есть люди, я не знаю, если честно, я выходят. я знаю, что ко мне звонят, и говорят, здравствуйте, вот там, вот недавно мы открыли в Румынии, вот да, ко мне позвонил человек, говорит, вот я много знаю про культурную академию ШАК, знаю, что вы открываетесь в разных странах, а у вас в Румынии, и, а в Молдавии вы есть? Я говорю, да, есть. А в Румынии? Говорю, Румынии нет, а можно я буду вас, вас в Румынии открывать? А вы кто? А я вот в Румынии работаю, бизнесмен, у меня там бизнес есть, но вот сейчас бизнес пошел немножечко на спад, а я хотел бы, заняться еще совершенно другим поменять сферу. И вот в Румынии у открывается. 50, где партнер заходит в деньгами, необходимые для старта, а компьютерная академия заходит в интеллектуальную собственность и поддерживает все эти процессы. То есть, по факту он оплачивает открытие офиса, а вы оплачиваете ну, наработки? Я, ну, а я поддерживаю этот процесс. Я захожу в сеть той, той наработкой, которая у нас есть за 15 лет. Ну, как бы суммы несопоставимые, но тем не менее я готов на это идти. Доброе. Я думаю, на этом мы можем закончить и подякувать нашим участникам. どうぞ。